К нашему эфиру присоединяется Денис Маслов, глава Комитета Верховной Рады Украины по вопросам правовой политики. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Мировое сообщество отреагировало на так называемые выборы на время на оккупированных территориях Украины. В Евросоюзе осудили так называемые, конечно, выборы на время на оккупированных территориях. Жозеп Барель сказал, что их проводили на фоне принудительной, незаконной выдачи России паспортов, принудительного перемещения и депортации массовых и систематических нарушений прав человека, а также устрашения и усиления репрессий в отношении украинских граждан со стороны России и ну, при нелегитимно назначенной власти на время на оккупированных территориях Украины. Вот легального статуса эти так называемые выборы не будут иметь в мире, поскольку являются грубейшим нарушением всех норм международного права. Попадут ли под санкции организаторы процесса и представители незаконно избранных органов? Да, какими могут быть эти санкции? Спасибо за вопрос. Безусловно, международное сообщество, страны со всего мира, никакие там международные авторитетные институты, ни ООН, ни Европейский Союз, ни Совет Европы, никто эти выборы не признает и не признает. То же самое, что было с псевдореферендумом, на временно оккупированных территориях и так далее. Тут ничего нового нет. По этому поводу уже есть официальные заявления и послов Большой Семерки о том, что ну, это очередной вопиющий случай просто нарушения устава ООН и территориальной целостности и суверенитета Украины. И никакие, естественно, ни результаты выборов, ни этих Кого там выбрали, никто никогда не не, не признает и не признает. Поэтому вот есть и заявление Соединенных Штатов Америки, Антони Блинкин сказал, что ну, расценивают это те псевдовыборы как очередное просто нарушение ну, такие, территориальной целостности суверенитета Украины. И что вслед за этим последуют санкции. Какие могут быть санкции, ну, с большой долей вероятности это будут а, визовые ограничения для тех, кто принимал участие в проведении этих псевдовыборов, если их вообще можно хоть выборами называть, там даже псевдо. Вот. Визовые ограничения, те, кто проводил, очевидно, те, кто участвовал в таких псевдовыборах, очевидно, тех лиц, которые были на этих бумажках, которые там назывались бюллетенями, которых якобы куда-то выбирали. Вот. и в отношении тех э, э, иностранных деятелей, которые э, выдавали себя за якобы там международных экспертов, представителей, да, на этих выборах. Вот, да. То есть э, с визовыми ограничениями, я думаю, у них однозначно будут проблемы с возможным э, заездом, пролетом через территорию Соединенных Штатов Америки, через территорию Европейского Союза, я думаю, что придется более сложные маршруты им выбирать. Вот, если они еще хотят куда-нибудь когда-нибудь попасть. И санкции, в том числе такая как неучастие их в любых европейских международных организациях. Вот, возможно, возможно, было бы очень неплохо, если бы дошло. До, конечно, и замораживания активов таких лиц. Хотя, ну, как показывает практика, тут скорее действуют визовые ограничения и невозможность им там, э, находиться или там временно на территориях стран, которые принимают участие, если только они не граждане таких стран. Вот, вот вы сказали уже о бюретнях. Да, оккупанты, так называемых, да, этих бумажках, которые они так называли, оккупанты проводили это голосование буквально под... Долом автоматов людей запугивали. И вот в Мариуполе, в котором проживает около 80 тысяч человек, к примеру, завезли вот этих бумаг, да, 300 тысяч так называемых бюллетней. Избиратели при этом искали на пляжах даже и нарисовали для Кремля нужную цифру. Какие вот случаи наиболее вопиющие с вашей точки зрения в этих так называемых выборах? Ну, честно говоря, выделять, которые там более выпиющие, которые менее, мне Надо даже тяжело. Такое, да? ну, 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 честно говоря, да, если, э, ну, я помню, как когда-то на выборы там заманивали дешевыми пирожками, там, какими-то десертами, еще uh -huh. да, вот, здесь я знаю, видел, там, читал, да, что там где-то дрова, где-то уголь предлагали за то, чтобы там кто-то пришел от сельчане, там еще кто-то на выборы. То есть, ну это на самом деле циничное использование просто людей, которые на временно оккупированной территории находятся в сложных жизненных условиях. И на этом, на этих, на этом вынужденном таком положении делается еще вот этот ряженый маскарад. Вот. Вопиющая, конечно, вопиющее. Я думаю, что э, в каждый эти случаи случаи вопиющие сами по себе, потому что во многом это... восстанавливаем связь с Денисом Масловым, главой комитета Верховной Рады Украины по вопросам правовой политики. Мы говорим о так называемых выборах на временно оккупированных территориях Украины. А вот, да-да, снова, снова вижу, Денис, вы с нами да. на связи. Мы с вами говорили, какие случаи из э, да. вопиющих самые вопиющие. Но ну, сами, сами эти выборы это и есть, наверное, самый вопиющий случай бесправия. Смотрите, и... я, да, я говорю, тут просто циничное э, использование людей, которые оказались в сложных жизненных условиях, да, вынуждены на временно оккупированных территориях их использования в этих постановках пропагандистских, да, и якобы продвижение агрессии Российской Федерации и, и вроде как какая-то легитимация присутствия Российской Федерации на нашей суверенной украинской территории. Вот это самый высокий цинизм за который Кремлевский режим должен понести ну, Всю ответственность, а вы знаете, один из... ответственность. Один да. из наших гостей вот вчера рассказывал, что не только на пляжах они за людьми бегали, но и был уже такой поквартирный обход. Они это использовали во время своего так называемого референдума. И вновь они ходили по квартирам, сзади автоматчик, и предлагали голосовать не только за себя, но и за всех, кто прописан в квартире. Да, правильно. Я даже, ну, ну, как обсуждать на пляже, если там кто-то, извините, в плавках или в купальнике э, с паспортом приходит или как? Ну, то есть, ну, а, чтобы проверить личность. Ну, а каких вообще? Тут о, о чем мы говорим? Ну, то есть я предлагаю назвать это Бутафорская просто пропагандистской постановкой Российской Федерации. Знаете, вот напоминает все. один фильм известный, когда говорит: Забирай, бери, я себе еще нарисую. Да, вот, да, вот, да, как да. бы какие Не Да, 300 тысяч, берите 400, еще, я еще, да. мы себе еще нарисуем. да? Но и вот тем не менее, вот вы говорили, угрозы были, да, и людей буквально. И запугивали, и при этом в Центре Национального сопротивления сообщили, что люди на время на оккупированных территориях все равно проигнорировали этот фарс под названием выборы. И реальная явка на так называемые, конечно же, избирательные участки Запорожской области была низкой, крайне низкой. Но даже это не помешало захватчикам нарисовать 68%. Вот теперь на оккупированных территориях проверяют, все ли бюджетники, да, явились на выборы так называемые. Кроме того, Жители подозревают в саботаже из-за реально низкой явки, поэтому сейчас они ужесточили проверки. Скорее всего, это приведет к новому витку репрессий, как вы считаете? Я думаю, что какие-то меры воздействия, конечно же, вот этот, оккупационные администрации будут применять, и, и в первую очередь, конечно же, к людям, ну как вы называете, бюджетники. да? вот которые там многие вынуждены просто вынуждены э -э, числиться э -э, на каких-то там коммунальных предприятиях садиках там еще где-то да то есть осуществлять какие-то ремонтные работы просто просто из-за того что им нужны какие-то средства к существованию и к выживанию но хотелось бы ну, сказать выразить ну просто Благодарность тем, кто даже в этих сложных условиях, даже с риском иногда для своей жизни, для своей свободы, все равно продолжает бороться с этим оккупационным режимом, пусть даже тем методом, что всячески стараются не участвовать вот в таких Саботируют вот... Саботируют все эти, да, да бутафорских бутафорские постановки. все эти выборы. Ну, даже если, если под дулом пистолета или автомата не могут заставить людей голосовать, это говорит о силе духа и никчемности этих оккупантов. Ничего им не удастся сделать с украинцами. Ну, вот еще одна цель у них была, да, с этими выборами, не только а там... Псевдовыборы, да, но ну и вот партизанское движение ТЭШ сообщило, что в Луганской области оккупанты планируют провести мобилизацию после вот этих фейковых выборов, которые ну, нужны для того, чтобы фактически обновить списки, да, и мобилизовать больше людей в армию РФ. Вот, в центре национального сопротивления также сообщили, что паспортные данные украинцев в оккупации с этих выборов сразу же передают вот в так называемые военкоматы что известно об этой вот незаконной мобилизации на других временно оккупированных территориях возможно у вас есть информация ну информация точная есть у наших только разведывательных органов и сил безопасности Поэтому официальную информацию пускай озвучивают они, а сказать то, что использование вот этих псевдореферендумов, псевдовыборов, как один из инструментов того, чтобы собирать информацию о людях и о том, кого еще возможно в принудительном порядке вытолкать в качестве пушечного мяса, так это Российская Федерация делает до этого. Тут ничего нового, и скорее им нужен новый виток, нужно новое пушечное мясо, потому что ситуация на фронте для них, мягко говоря, далеко не благоприятна. Ну, то есть они временно понимают, оккупированная Луганская область ⁇ это не какое-то исключение, так судя по всему происходит везде. А они, они так делали везде? Они так делали везде, и ну, Российская Федерация никогда не считалась с жизнями ни своих граждан, ни тем более с жизнями украинцев. Поэтому для преступного путинского режима ничего нового в этом нет. Но тут важно, чтобы на это все была реакция. И наш МЗС официально заявил позицию нашего государства. И наш представитель в Совете Безопасности ООН поднимал этот вопрос, чтобы была соответствующая реакция. И реакция не только политическая на все эти шаги Российской Федерации, а в конце концов реакция и юридическая. Нам нужен трибунал за преступление агрессии против Украины. Потому что вот все, что мы с вами говорим, вот эти преступления, первичным всему этому является преступление агрессии. И мы хотим, чтобы Путин, если он доживет вместе с его шайкой были на скамье подсудимных в международном трибунале. И они там окажутся. Если ну, и, судя по всему, статей там будет очень много, обвинений будет только агрессии, это и росту украинских детей и вот в частности по словам представителя ООН Элис Джилл Эдвардс, которая отвечает ну, за расследование пыток, да, российская вооруженная агрессия против Украины становится синонимом бесчеловечной жестокости. Вот я еще одну цитату приведу. Эти ужасные действия не кажутся случайными, а скорее организованы как часть государственной политики, направленной на запугивание, внушение страха, наказание или получение признания. Вот заявила Эдвардс по завершении своего визита в Киев. Что сегодня известно о российских концлагерях и тюрьмах на Донбассе, где содержат украинцев до сих пор? Смотрите, доктор Эдвардс, она является специальным представителем, точнее специальным докладчиком Организации Объединенных Наций которая готовит доклад относительно как раз применения пыток. И вот что важно, я хочу, чтобы это знали ну, и понимали все. Украина полностью, полностью, и это отмечают наши международные партнеры, и в том числе доктор Эдвардс, она тоже, о том, что мы предоставляем доступ ко всем местам, где содержатся, например, военнопленные э, на территории Украины, военнопленные Российской Федерации. Вот. И ко всем местам лишения свободы. Есть полное содействие, есть... она своими глазами все видела, я знаю, ну, знаю ее реакцию на то, как... какие условия содержания российских военнопленных у нас. И вместе с тем международные структуры, такие как тот же самый Красный Крест, не имеет доступа, согласно Женевской конвенции, нормального доступа э, на временно оккупированных территориях э, и на территории Российской Федерации, где содержатся, например, наши военнопленные или гражданские лица, которые были спецслужбами Российской Федерации, помещены э, в концлагеря и так далее, мисс, мисс, э, фильтрационные лагеря и прочее. Не имеют. Вот. Украина давно и упорно, э, и президент э, на международной арене э, обращался и к Красному Кресту, и глава офиса президента э, имел э, очень серьезные разговоры с Красным Крестом, и наш омбудсмен неоднократно и очень активно говорит о том, что на вся на всех аренах и публично это заявляет и дипломатия тут наша работает все говорят почему смотрите Украина полностью сотрудничает с международными организациями Российская Федерация нет и нету даже нормальной передачи корреспонденции от наших людей наших там военнопленных Российской Федерации там на временно оккупированных территорий на территории Украины. Напомню, Вместе что с... российские военнопленные да. могут даже звонить своим родственникам, разговаривать да. с ними. Да, абсолютно. Ну, тут надо понимать, что мы эти условия э, обеспечиваем, потому что мы соблюдаем нормы гуманитар... международного гуманитарного права и нормы Женевских конвенций. Э, потому что мы часть цивилизованного общества, мы часть цивилизованного мира. И именно. Благодаря этому нас и поддерживают цивилизованные страны. А Российская Федерация на сегодняшний день с ее Кремлевским режимом это зло, просто зло, это часть зла, ну по-другому не скажешь. Там нет никакого соблюдения норм международного права, и мне очень жаль, что серьезные международные организации иногда, исходя из своей там, работы, дипломатичности, боятся об этом на международной арене конкретно и очень жестко заявлял. За недопуск к людям, которые содержатся в фильтрационных лагерях там, и так далее, наших, в концлагерях на временно оккупированных территориях, должны быть жесточайшие серьезные санкции. Потому что это такие же жизни людей, как и, и в зонах боевых действий, как, как люди, которые находятся в Киеве при обстрелах, во Львове погибают, в моем родном Днепре то же самое происходит. Там тоже гибнут и мучаются от пыток наши люди. Поэтому и, и прятаться тут за словами дипломатии да, какой-то явно уж точно не стоит. Такая Украина, дипломатия, если она... нарушаются базовые ценности, просто базовые конвенции, на которых в принципе держится все. Конечно. И причем цинизм, честно говоря... Российской Федерации, когда она апеллирует нормам международного права, но ну это, это вообще что-то из параллельной реальности. Мне кажется... Просто там была создана в Российской Федерации какая-то параллельная реальность. Мы, мы, Украина точно никогда не будет частью вот этого менталитета, частью этого прошлого. Ну вот, знаете, в продолжение вот этой темы, вот буквально свежая информация, около 90% украинских военнопленных прошли через пытки, изнасилования, да, вот угрозы сексуальным насилием или другие формы жестокого обращения. Об этом заявил генеральный прокурор Украины Андрей Костин. С точки зрения украинского и международного права, какое наказание грозит тем палачам, кто в этом участвовал? Смотрите, не только с точки зрения международного права. У нас есть национальное право, у нас на уровне Криминального кодекса установлена ответственность за пытки, у нас установлена ответственность за военные преступления, у нас установлена ответственность за геноцид и даже за преступление агрессии. Поэтому в первую очередь расследовать их, привлекать к ответственности, этим занимаются наши национальные органы. На сегодняшний день больше 111 тысяч э, криминальных производств по преступлениям, связанных э, с военной агрессией Российской Федерации, возбуждено, э, зарегистрировано, точнее. Э, и передаются материалы в суд, проводятся и заочные э, рассмотрения таких дел. И есть второй уровень. Это еще и нарушение норм международного права, и тут работает международный криминальный суд. Это нарушение норм международного криминального права, Это римский устав, римский статут, точнее, определяет преступления, как военные преступления, и, соответственно, есть и ответственность в международном криминальном суде. А ответственность какая может быть? Да пожизненная. До пожизненного, исходя из степени участия и вины, и наверное, тех, наверное, этого и было, тех было бы мало, но к сожалению, выходит. у нас нет более сильного наказания, поскольку вы правильно сказали, мы европейская цивилизованная страна и соблюдаемся законы. Буквально хотел бы я, коротко. Я, я вы знаете, что всегда говорю: что быстрее всего вершат правосудие сейчас наши вооруженные силы Украины. Согласен. А там, где, а там, где не делают они, довершит процесс национальное и международное правосудие. Поэтому многие говорят, эксперты, что да, бы сядут на скамью подсудимых, если доживут к тому времени. Еще буквально небольшой вопрос. Около 25 тысяч мирных жителей Украины могут находиться в российском плену. Об этом сообщил уполномоченный Верховной Рады по правам человека Дмитрий Лубенец. Украинский омбудсмен добавил, что ситуация с пленными украинцами не меняется и крайне ужасная. Возможно ли как-то отследить судьбу и место пребывания людей? Почему вот обмен пленными гражданскими пока настолько сложен? А вот тут вот как раз возвращаясь к вопросу о содействии международных организаций. Возвращаясь к тому же, да? А, да, Российская Федерация просто не выполняет от слова совсем свои обязательства по международному гуманитарному праву и нормам международного права. Она не предоставляет и не коммуницирует должным образом с международными организациями, не предоставляет информацию о местах нахождения данные наших лиц, которые были вывезены в принудительном порядке или другим способом были перемещены на территорию Российской Федерации. Они просто это не предоставляют. И выявление из украинской стороны проводится ну, кропотливейшая работа, когда по, там, по телефонам горячей линии, по сообщениям от родственников заводится и проверяется информация. Но тут нужно понимать, что установить это где находятся люди. Или людям, я знаю примеры, когда люди могли там получить телефон, как-то позвонить именно с Российской Федерации, сообщить. Это касалось и наших детей, которых принудительно вывезли на территорию Российской Федерации. Но, конечно же, при полном не то что содействие, а противодействие Российской Федерации, это очень серьезная, сложная работа. И тут все-таки серьезно должны вмешаться международные организации и более активнее давить на Российскую Федерацию с целью выполнения ими своих обязательств. Ну а мы в этой ситуации, вы правильно сказали, больше всего надеемся, верим и доверяем нашим вооруженным силам Украины, которые своими победами все-таки... Я думаю, вернут людей оттуда, когда Россия проиграет эту войну. Спасибо вам большое. Спасибо за интересную беседу, за те факты, о которых нам рассказали. Денис Маслов, глава Комитета Верховной Рады Украины по вопросам правовой политики, был в нашем эфире. Всегда вам рады на Фридаме. Спасибо. Это и другие видео вы можете посмотреть в удобное время на нашем YouTube-канале Freedom. Подпишитесь. У нас только самые авторитетные эксперты. Вся правда о войне России против Украины, поверьте, этого никогда не покажут федеральные телеканалы.